не дай бог. Не, не отвалится. Мы сегодня на Харьковском авиационном заводе рассматриваем возможность реализации крупной программы, которую мы обсуждаем с Укрбромпрома, суть которой в том, что Министерство внутренних дел будет реализовывать программу закупки большого пула авиационной и отечественной техники, в том числе машин АН-72, в том числе машин АН-32П, в том числе машин новейших машин АН-178, которые пока еще не запущены в серийное производство. Речь идет о программе, которая будет действовать в ближайшие пять лет. Речь идет о том, чтобы мы приобрели у Харьковского авиационного завода первые две машины которые сейчас находятся здесь, у них в значительной степени готовности. Мы рассматриваем, чтобы подписать соответствующие документы вокруг этой техники в ближайшие полтора-два месяца. Это наша государственная позиция по поддержке отечественного авиапрома и в том числе, по нашему глубокому убеждению, эти машины могут быть очень эффективно использованы для наших нужд по службе чрезвычайным ситуациям и по Национальной гвардии.